смотрите, я переселенец 10 лет. Пытание житла вырешивается в ну, любой краине. Правовой очень просто. Жилье надо покупать за гранты, которые дают европейцы. И сегодня надо правильно распределить. Не строить это жилье, а покупать на вторинном рынке. Сегодня должно быть участие и Катина, и державные гроши, и громад софинансирование. Но ключевое это то, что надо есть сегодня европейцы. 72 миллиона надалось. Німці, чому сьогодні Віріщук у нас не запитала, Хотим ми в Альбовську область їхати чи ні? Вона будує на 72 мільйони в двох громадах бачите, житло для переселенців. А якщо ми бачимо, що наприклад в тому ж Кам'янському, чи в Золотоноші, живуть нуждини, там 20, там 30 чоловік, надали ці пропозиції. Кабмин разглянул, надал субвенцию целевую, взял и гроши наших инвесторов и распределили правильно 50 тех, 25% вид громады. И это житло остается в громаде, как коммунальная собственность. Мы надаем его на 5 лет тем инвалидам, перес... Я имею в виду многодетным, мамочкам одиноким. Сразу это жилье. Да, сразу мы забираем у них эти переселенческие. Не надо, потому что жилье, вот, держава надо лапасть, что на 5 лет. И когда уже... Они получат свои сертификаты и не повернутся. Тоже тло, когда оккупированная уже не будет территория, а украинская территория. Они оттуда выйдут. Это жилье пойдет в громадах как социальное жилье. И второй момент. Когда бомбят сегодня села, э, прифронтовые, сегодня надо не выселять, на койко-место давать, а закупать державы по 200-300 по тысяч рывников в центральной части Украины той же Черкасской области, той же Кировоградской, той же Винницкой. Оно дармовое, там просто стоят хаты. И ту же бабцу уже высты, не на койко место там на третий этаж, а сразу завозят уже в готовое жилье, которое показали ей тот, кто будет перевозить. Скажет, бабушка, Та ты приезжаешь, вот, тебя уже целочный голова чекает. Вот тут надо и эти гранты, те, которые сегодня есть, как раз рассматривать, чтобы как раз софинансирование было тех денег, которые выделяются именно спрямовано на житло для ПРСЛЭДЗИВ. Ни в коем случае не строить. Потому что я жил когда, и будучи зам э, э, мэра города, я видел, как губернатор за европейские деньги бутует житло. Вот вдумайтесь, ремонт стоит жилья на Вайдану. 1100 долларов квадратный метр. Северодонецкий на космонавтов 1920 долларов квадратный метр. Общали по 12 квадратов. что ну, это такое? Обращаясь в органы, ну это же не державные кошты, это же европейцы надали, мы не будем проверять. Что это за подход? Вот видите, тут злоуживание, три злоуживания сегодня на таких будильниках. Поэтому мы как Громадский повинны сегодня втручаться в эти справы разом с народными депутатами. Это как запит для них. И ни в коем разу, чтобы посла администрации не были гарантии. Ну, бачите, тут, не динять, нет, не не динят, динят, тут, не не тут уже мы должны контролировать. Тут мы уже не, не, можем мешаться. Для этого есть... Народные депутаты, западные, правоохоронные органы. И самое <цифр> главное, чтобы эти гранковые гроши перемеряли правоохоронцы. Потому что они как бы не сильно, есть у них желание перемерять кошки. Когда власть принимает решение, отдельно от людей, в чем этот боль полягает? В том, что это отсутствие одноцентричных решений. В чем это боль? Это уже результат. В чем угде появляется для людей отсутствие слаба, склонность к общественным.